Всем привет! У нас сегодня суббота, и я на даче. Жарище, я одела вот купальник, чтобы сразу же нырнуть. Но там его надо еще прибрать. Дети у меня накачивают колесо. Вот, смотрите, качают. Да. Знаете, что я обнаружила в теплице? Кстати, вот краски засохла прямо верхушка. И все, там уже ничего не будет. Ей уже ничем не помочь. Сейчас я буду все поливать. Фу. И заметила, знаете, что на перцах завязи прямо отваливаются. Ну, потому что это невыносимая жара, им плохо. Завязь привезла вечером перед отъездом. Обработаю, опрыскаю. Сейчас надо в срочном порядке полить. Сейчас покажу вам. Смотрите, соответственно, тут все такое тряпка. Вот, видите? Отваливаются перцы. Жарко, потому что жарко. У огурцов, слушайте, тут, наверное, я так понимаю, какие-то пустоцветы. Наверное. И только вот подняться, и вот тут завязался только огурчик. Сейчас я их полью. И самое-то интересное, где-то у меня тут баклажаны. Вот. Растут. Надо мне сейчас, даже лук не растет. Поливать все надо. И вот там вот огурец, его надо обязательно сейчас самодельную шпалеру сделать. Ну вот со среды я не была. Вот, смотрите, все заматывала, вот они. Опять подросли. Огурчики есть. Вот. Почему так формирую пока в один ствол? Потому что они близко посажены. И мне пока так удобно вести. Тоже поливать надо. А самое-то интересное, смотрите, этот изумрудный-то поток. Вот. Он худенький такой. Закручиваться начал, надо поливать. Короче, подкрутить все это надо. Здесь пока невозможно находиться. Вот. Смотрите, это краски. Мне больше всех ее жалко. Она единственная неповторимая была у меня. И вот она засохла. Так что листья скручиваются. Не могу я поливать, родители не поливают. А я чаще тоже не могу приезжать. Вот сын накачивает круг. Что-то не накачивается у них. Ладно, пойду сейчас помогу. Встретимся попозже. Очень жарко. Сами меня чистит бассейн. Бассейн очень грязный. Очень грязный. Я аж вся чешусь. Сейчас буду поливать картошку. Наверное. Да. А чуть попозже, перед выездом, обработаю от гусениц капусту. Кстати, мама сегодня сказала, что она тоже вчера капусту, они, по-моему, там чуть ли не дихлофосом взяли, обработали. У них тоже очень много гусениц. Поэтому я сегодня этим препаратом сейчас буду поливать. Аж дурно становится. Скоро ли бассейн? Мы хотим... Вот сейчас меня сын чистит и еще зальем воду, потому что там половина воды в бассейне уже вычерпалась. Поэтому зальем. Будет попрохладнее и нырнем. Да. Так что дальше продолжаем работать на даче. Пойду хоть посмотрю детей. Сын у меня так все в бассейне. Он вот шлангом чистит дно. Видите, уж пол бассейна нет воды. Капусточка-то. Ну, там кто-то живет. Здесь-то вообще ужас. Маму тоже, вон, посмотрите, все съели. Все. О, кошмар. Вот.
видно на поверхности. Ева, ты хотя бы с этим сачком убирала бы. Вон, смотри, сколько тут. Аккуратненько, аккуратненько. Вот, знаете, как, может быть, это, кстати, от альгицида. Такой вот внизу собрался пух. Ой. Не знаю, вам не показать, наверное. Он как, знаете, как тополиный пух. Вот. И сын вот сейчас у меня это все собирает. На середине был песок. Все собрали. Видите, пол бассейна воды исчерпали. Я сейчас буду делать шпалеру вот сюда, вот я вам говорила. Ноу-хау называется. И покажу. Все, шпалеру сделаю. Дети запустят сюда насос. Будут качать сейчас воду. Сейчас сын у меня вот тут немножко ему осталось. Вот он вот чуть-чуть вот тут дочистит. И все, воду сразу же запускаем. И этот фильтр включаем. Все посохло. Земля-то как дубовая. Надо шпалеру покупать. Но он совсем раскидистый стал. Его надо поднимать. Он падает. Хоть маленькая. Ух ты что тут делаешь? Посмотрите-ка. Ее надо, знаете, что выкопать отсюда и в другое место пересадить. Красавица такой. А то потом ее скосят и все. Здесь тоже все поливать надо. Все засохло. Понимаете? Даже астры. Слушайте. О, это что это у меня? Сальвии. Я, наверное, знаете, что тактику свою изменю. Смотрите, как повяла гортензия-то. Я изменю свою тактику и буду теперь, наверное, поеду сюда во вторник и в четверг. Через день буду поливать. Вот показывала, огурчик-то я положила на решеточку. Вот он. Видите? Красавец. Кстати, вот с этой стороны тоже надо бы положить. Я сейчас палки сюда воткну и вот тут искусственную шпалеру сделаю. Все, подвязать помидоры надо. Пойду делать. Что я соорудила? Это мое ноу-хау. Сегодня, кстати, ветер очень сильный. Так, это что-то у меня откуда? А, это я вот принесла закрепку такую. Сюда хочу вставить. И не тянуть, потому что... Ой, вот, у меня туда отклоняется. Мне надо подвязывать все помидоры. Я боюсь, что меня поломают. Завязываю. Мы пообедали, и снова грязь собралась вот в серединке. Но сейчас уже сын все. И вот еще вот там. Не знаю, вам, наверное, не видно будет. Но мы-то видим. Вот этот вот пушная, вот это как пух такой. Как тополиный. И знаете, мы что решили сделать? Мы решили шланг все-таки пустить через отверстие. Вот, видите, которое это сюда заходит, там выходит. Насос, через насос. Ну, чтобы туда не выкидывать, потому что мы уже воду налили чистую в бассейн. Все. Вверх. А, вон там еще зона. Давай, залазь. Вот, мы уже воду набрали. Надули круг. Доска у нас тут. Кстати, вот этот вот неправильно показывает. Сейчас он показывает, знаете, сколько? 16 градусов. Но он неверный. Вот рядышком, видишь, дальше.
У нас, кстати, шланг идеально подходит вот под дырку, которая вот здесь. Все. 7, 8, 9, 10. Вот так вот у нас дети веселятся. У нас сегодня день отдыха. Вот мы отдыхаем. Нечего делать, понимаете? В такую жару смысл. Вот чуть попозже я буду поливать. Вот такие вот брызги. Ну, водичка. Сейчас намутят, опять будет. Так что, вот еще ежевику не перевязала. Так-то все уже вроде бы. Смотрите, какую конструкцию. Я не знаю, надежно это или не надежно. Вот. Навязала. Знаете, почему вот даже вот так привязала? Потому что отклоняется ветром. Сегодня порывы ветра сильные. Поэтому я уже все связала. Вот эта металлическая, которая, металлическая, по которой я сажу. Чуть-чуть усики пообрывала, огурчики есть. Надо бы, конечно, вот нижнее поубирать. Ну и вот этот... Ой, блин, еще один не подвязал. А как это он отвязался у меня? Я же его подвязывала. Откуда он у меня взялся? Отвязался, представляете? Сейчас. Надо подвязать. Так что мы сейчас покупаемся. И чуть попозже будем поливать. Соседка сейчас вон предлагала, собрала целое ведро огурцов, говорит, возьми-ка огурцы. Я говорю, да нет, у меня вон есть, вот видите, лежит красавица. Китайские, вот они завтра все равно я сорву. И этот сорву, чтобы не перерастал, потому что если я приеду в среду, так что вырастет. Подвязала и козулу подвязала. Это настоящая козула. Я даже видела, смотрела в интернете, какие у нее помидорчики. Вот они такие вот и есть. Поливать надо, смотрите. Завязи-то много. Я еще хотела, мама говорит, сходи у меня, посмотри помидоры. Те, которые, знаете, у нее больнючие это были. Знаете, я вас что хотела спросить? Нужно ли лук сейчас головку, чтобы вот раскрывать, или не надо? Скажите мне. Вот тут вот где-то в начале вот я чуть поделала. Я вот не знаю, надо ли или не надо ли так делать. То опять наделаю что-нибудь. У меня, видите, глубоко посажено было. Поэтому. Так что подскажите мне. Свекла повяла, смотрите, как завяла. Сейчас матушку буду поливать, поднимешься. Ничего страшного. Лук все уже потихоньку начинает ложиться. Не знаю, надо ли так делать. Про семейный тут вообще ничего не будет. Это я уже вижу. Ладно. Сколько уж накопается. Кстати, у мамы кабачки полосатые. Она не знает, какой сорт. Папа вообще зашел в первый ближайший магазин и купил кабачки. Вот, видите, полосатики. А у меня нет. У меня светленькие, как цукини в магазине продаются. Вот, они обычные. Скоро будут. Патиссончики скоро будут. Рукколу едят. Вот смотрите, как у меня папа реденько посадил. Он изначально вот так вот посадил. Редехонько. И не прореживать не надо было. Там где-то раз и пустота.
Помните, мы их обрабатывали, потому что тут плохое место, тут кто-то кушает, ест. Так, ну вот висят помидоры, представляете, в таких адских условиях они все равно здесь завязались. Так что не подвязаны, ничего, как бы не сломались. Малинка вроде бы тоже, знаете, поправилась. Горошек уже вон есть, набирает свою толщину. Можно попробовать. Я прям так с кожурой. Вкусно. Вкуснятина. Малинка поправилась здесь. Одна веточка, вот надо обрезать ее. А так вроде ничего. Даже листики вроде ничего. Картошечка цветет. О, лук-то из светофора. Он весь, абсолютно весь. Стрелка. Ну, соответственно, он храниться не будет. Ну, на суп можно использовать. Да, вот я хотела как раз показать. Вот девушка написала, что надо пасынки оставлять у огурцов, если в развилке одна зависть всего. И так написано 1-2 должно быть. Даже до 3 написано. Выращиваю сорт чебоксарец. Очень нравится. В прошлом году очень нравилось. Я повесила, вам показывала, да? Сейчас. Приколотила, как правильно даже сказать. Видите, гвоздики. Вставала на табуретку, гвоздик приколотила. И вот шпагат. Но он такой хиленький, но все равно будет держать. Ничего страшного. Так. И вот. Пока веду в один ствол, понимаете? Ведь можно потом вот... Дорастут они, допустим, вот до сюда. Так. Вот до сюда примерно дорастут. Можно пустить пасынок. До 1 листа. 1 лист пройдет, обрезать. Потом чуть повыше, да, там, уже до 2 листов пустить. Ну, чтобы не было вот таким тут вот лесом. Тут и так лес-то. Ну, так что... Видите, у нас какой порыв ветра. Я просто боюсь, что нафиг все упадет. Хоть теплицу тоже, если будешь закрывать. Опять жарко. Я даже, знаете, что сделала? Я вот перцы подвязала, потому что их мотает из стороны в сторону. Я боюсь, что они меня просто сломаются. Гномы, да? Но они, правда, вот на самом деле маленькие. Вот здесь вообще ничего нету, понимаете? Цветы-то есть, а помидорок нету. Ну, начали появляться. И вот пламя, наконец-то, что-то выдавать начало. Ну, вот пока лес. Я вижу, что люди уже собирают все, едят свое. Я не спешу. Вы видели, я вообще посадила очень-очень поздно все. У нас в мае снег был, поэтому только июньская посадка чуть ли не была. Поэтому я не спешу. Я, знаете, что больше переживаю? Что вот у меня вот баклажаны вот сейчас идут, а мне нужны помидоры, чтобы сделать, как тещин язык, по-моему, называется. Нам нужны помидоры. А помидоров нет пока, они не покраснели. А баклажаны идут. Вот как-то неудачненько в этом году. Вот вы говорите оставлять пасынки. Вот смотрите. У меня мама вообще никогда ничего не убирает. Ни на перцах, никакие коронные цветки. И огурцы не трогает. Вот, пущены все пасынки. Здесь просто дебри. Да, это будет гораздо больше огурцов, но я же все понимаю, что если я пущу пасынки, я потом... Вот я уже не в прошлом году, в позапрошлом году продавала огурцы. Вообще по дешевке. На
на кировском вот сайте там выставляла, на Авито выставляла, нет, на Авито не выставляла, на кировском сайте выставляла, где вот люди, огородники, выставляют свою продукцию по дешевке. Люди приходили, потому что вот оставляла пасынки, и было очень много грузов. А я хочу, чтобы у меня постепенно нарост шел. Все, мы уезжаем. Быстро собрались. Времени 4 час, 5, полпятого. Но мы очень быстро собрались. Я закрываю теплицу. У нас очень сильный ветер. Деревья прям вообще наклоняются. У меня дочка очень боится. И поэтому мы собираемся. Ой. И если будет гроза, если будет сильный дождь, мне просто отсюда, знаете, не выехать. Тут сюда будут всего 2 дороги, и они обычно под наклоном находятся, и там всегда затапливает. Поэтому плыть мне не хочется. Сейчас еще с другой стороны закрою теплицу до завтра. Все, и огурцы не собрала даже. Ой. Так что, ну, сегодня хорошо. Сегодня у нас был день отдыха. Не день работы, а день отдыха. Все. Всем пока-пока. До скорых встреч. До завтра.